Пару слов, Ильдар. Что ж, мы отправились снимать в Подсолнухе в прямом эфире. Не снимает. О, вот, пошло дело. Че, куда вы направились? Мы на водопад Гидельша. Гадельша. Находится тут недалеко. А вы куда направились? Туда. Не надо передаст, потому что мы типа дорисуем потом еще память. You ain't dancing? Нас ждут великие открытия. Паспорту. Месье Как мы сюда залазили? Что, впечатление? Да нормально, тут красиво вроде. До водопада еще не дошли. Скоро дойдем. Да. Я ее с армии привез. Ну, во-первых, да, типа такого. Еще плюс ориентир. Штатив только не привязывайте, пожалуйста. За ним я точно вернусь. Вот все, купайся. Тут чистая, да, чистая тут.
Ваше впечатление от похода? Отлично, мне очень понравилось. Как сюда добраться? Намного проще, чем об этом говорят. То есть, ну, как бы. Народная молва не дает о себе знать. Да. Но все намного легче. День В здесь. раз больше времени брать сапоги. Вот тут кубарем катиться можно. Гудок видите? 1 часа. Так, не улетят.